Прежде чем в Греции настали темные века, отважный смертный стал равным светлым богам. И вот Кратос воссел на троне, став новым богом войны. Но во сне он видел свою семью. Семью, убитую им самим. Но длани смерти к нему не простерлись, и вещи и сестры не властны над богом. И день настал, и смертный, легенда Кратос, решил отомстить. Моя месть свершилась. Братья мои, мы рождены в борьбе. Мы одержали великую победу и положили начало царствию богов Олимпа. Олимп зиждется на подземном мире. У корней его течет река душ. Олимп появился из бездны хаоса. Он рос, а вместе с ним росла и наша мощь. Мы создали мир процветания, мир благоденствия, мир, живущий в довольстве в тени моей горы.
горы, которая стала олицетворением абсолютной силы и могущества. И вот настал день, когда нам был брошен вызов. Смертный Кратос желает уничтожить все, что было создано. Братья, забудем о тех обидах, что так долго разделяли нас. Мы объединимся против дерзкого смертного, и я сотру его с лица земли. Олимп не будет вечно! Сын вернулся! Я не свергну тебя с Олимпа! Титаны снова падут! Thank you.
Вызов мне, смертный, олимпийскому богу. Истинный воин не прячется, Посейдон. Выйди из моря и сразись со мной. Я научу тебя почтительному отношению к богам. Тебя не останется даже памяти! Весь Олимп сплотился против тебя! Я отомщу за Атлантиду! Yeah!
Зевсу стоило оставить тебя там, где тебе место. Неважно, сколько богов падет, среди нас всегда найдется тот, кто сразится с тобой. И они все падут. Гибель Олимпа — это гибель всех нас. Так готовься встретить смерть, Посейдон. Что будешь делать, отец? Теперь тебе не спрятаться за спиной Афины. Афина мертва. Из-за гнева, что сжигает тебя, Кратос. Что еще ты сокрушишь? Длани смерти не страшны мне. Вещи и сестры мне не помеха. А ты не доживешь до заката солнца. И месть моя свершится. Дерзкий мальчишка! Моему терпению пришел конец! Кратос, ты был пешкой богов. Вот и все. Зевс теперь не твоя печаль. Это наш бой, не твой. Эя! Я жил как воин. Я умер, как бог.
Я принес величайшую жертву. Боги не дали мне свободы. Я сокрушу Олимп. Я отомщу богам. Со мной счеты, Зевс. Врата Маида не удержать меня! Смерть не преграда тому, у кого есть цель, Кратос. Афина? Я скучала, спартанец. Я не... Я пожертвовала собой ради Зевса и обрела новую сущность. Ты по-прежнему богиня Олимпа. Иногда не стоит верить своим глазам. Так же, как и богам Олимпа. Возможно. Но не забывай. Я погибла от твоего меча. Я хотел убить Зевса. Говори, что тебе нужно. Ты развязал жестокую войну за Олимп. Из-за нее страдают смертные. Пусть страдают. Я все равно расправлюсь с Зевсом. Зевса не победить так же легко, как Ареса. Чтобы убить главного из богов, ты должен найти источник его силы. Это пламя Олимпа. Ты пожертвовала собой, чтобы спасти Зевса, а теперь хочешь его смерти. Объясни, в чем причина. Я была слепа, а теперь вижу правду. Может быть, это вернет мне твое доверие? Это клинки изгнанника. Они укажут тебе дорогу к пламени Олимпа. Помни, пока миром правит Зевс, для человечества нет надежды. Уничтожь пламя, Кратос. И тогда Олимп будет разрушен до основания.
что ты вернешься, спартанец. Соскучился. Клинки изгнанника помогут тебе, Клакс. Они призовут души покинутых тобой братьев и Спарты. Твою боль!
Я уже довольно страдал, спартанец. Аид, он обрек меня на вечные муки. Всю эту мою тюрьму. Но теперь пришел ты. Ты можешь освободить меня. У меня остался лишь мой лук. Прошу, освободи меня. И он твой. Зря боги прокляли тебя. Огонь! Он совсем близко!
это меня! Fuck!
богов Олимпа, по слову Зевса, мы три судьи. Ты предстал пред нашим судом, смертный. Царь Эак говорит, что ты желаешь. Царь Радамант говорит, что ты достоин. Теперь я, царь Минос, должен вынести вердикт. Твое будущее скрывает тень. Царство мертвых пока не готово принять тебя. За этой дверью тебя ждет судьба.